Итак, как я и обещал, сейчас я демонстрирую, как именно он звучит. Скажу так, вот я перекрыл неопреновыми подушками, больше я ничего не делал, на просветку я взял, все просветил и все. На нем не нужно, скажу вам так, продувать там неделю или две. Ты взял инструмент и на нем просто играешь. Нотки все берутся, и в нижнем строе, и в верхнем строе, все берется превосходно. Вот послушайте, как даже кроет так. Сейчас возьму нижнюю нотку. Видите, легко берется нижняя нота. И беру до. Ну, вот так вот. Потому, чем классно неопрен, еще раз говорю, это не реклама, вы сами решайте. Вот одному из подписчиков я поставил неопреновые подушки. Я думаю, он будет доволен и своей игрой, и поймет, что разницу между кожаными подушками и неопреновыми подушками. Просто кто играет вообще на саксофоне, да, тот сразу же поймет разницу. Вот я недавно поставил своим друзьям, и я вам скажу, они сразу же сказали, разница есть, существенная разница. Ну, да, вот у меня даже на саксофоне нижние нотки плохо брались. Я когда поменял на неопреновые подушки, сразу же все берется. Не нужно, допустим, немножко там поиграть минутку или две, чтобы нижние ноты брались. Все, вот взял инструмент, и ты на нем играешь. Все, теперь этот саксофон отправляется одному из подписчиков. Пусть радует всех своих знакомых, друзей своей игрой. Вот, потому здесь сделано все превосходно, все хорошо. Ну, скажем так, саксофон в строе, как в нижнем, так и в верхнем диапазонах. Все строит, все прекрасно. Все. Всем, кто смотрит меня, кто подписан на мой канал и кто оставляет комментарии, всем спасибо. Потому вам всем творческих успехов. Все, до свидания.